Добрый вечер. В эфире вновь сказки у камина, и у нас остался предпоследний вечер чтения нашей замечательной книжки «Маленький принц». Устраивайтесь поудобнее. Доброго вечера вам. «Добрый день», — сказал маленький принц. «Добрый день», — отозвался стрелочник. «Что ты делаешь?» — спросил маленький принц. «Сортирую пассажиров», — отвечал стрелочник. «Отправляю их в поездах по 1000 человек за раз. Один поезд направо, другой налево». И скорый поезд, сверкая освещенными окнами, с громом промчался мимо, и будка стрелочника вся задрожала. «Как они спешат!» — удивился маленький принц. «Что они ищут?» «Даже сам машинист этого не знает», — сказал стрелочник. И в другую сторону, сверкая огнями, с громом пронесся еще один скорый поезд. «Они уже возвращаются?» — спросил маленький принц. «Нет, это другие», — сказал стрелочник. «Это встречный». «Им было нехорошо там, где они были прежде?» «Там хорошо, где нас нет», — сказал стрелочник. И прогремел, сверкая, третий скорый поезд. «Они хотят догнать тех первых?» — спросил маленький принц. «Да ничего они не хотят», — сказал стрелочник. «Они спят в вагонах или просто сидят и зевают. Одни только дети прижимаются носами к окнам». «Одни только дети знают, что ищут», — промолвил маленький принц. «Они отдают все свои дни тряпичной кукле, и она становится им очень-очень дорога. И если ее у них отнимут, дети плачут». «Их счастье», — сказал стрелочник. «Добрый день», — сказал маленький принц. «Добрый день», — ответил торговец. Он торговал самоновейшими пилюлями, которые утоляют жажду. Проглотишь такую пилюлю, и потом целую неделю не хочется пить. «А для чего ты их продаешь?» — спросил маленький принц. «От них большая экономия времени», — ответил торговец. «По подсчетам специалистов можно сэкономить 53 минуты в неделю». «А что делать в эти 53 минуты?» «Да что хочешь». «Будь у меня 53 минуты свободных, — подумал маленький принц, — я бы просто-напросто пошел к роднику». Миновала неделя с тех пор, как я потерпел аварию, и, слушая про торговца пилюлями, я выпил последний глоток воды. «Да, — сказал я маленькому принцу, — все, что ты рассказываешь, очень интересно, но я еще не починил самолет. У меня не осталось ни капли воды, и я тоже был бы счастлив, если бы мог просто-напросто пойти к роднику. Лис, с которым я подружился, милый мой, мне сейчас не до лиса». «Почему?» «Да потому что придется умереть от жажды». Он не понял, какая тут связь. Он возразил: «Хорошо, если у тебя когда-то был друг, пусть даже надо умереть. Вот я очень рад, что дружил с лисом. Он не понимает, как велика опасность. Он никогда не испытывал ни голода, ни жажды, ему довольно солнечного луча». Я, конечно, не сказал этого вслух, только подумал. Но маленький принц посмотрел на меня и промолвил: «Мне тоже хочется пить. Пойдем поищем колодец». Я устало развел руками. Что толку наугад искать колодцы в бескрайней пустыне? Но все-таки мы пустились в путь. Долгие часы мы шли молча. Наконец стемнело, и в небе стали загораться звезды. От жажды меня немного лихорадило, и я видел их будто во сне. Мне все вспоминались слова маленького принца, и я его спросил: «Значит, и ты тоже знаешь, что такое жажда?» Но он не ответил. Он сказал просто: «Вода бывает нужна и сердцу». Я не понял его, но промолчал. Я знал, что не следует его расспрашивать. Он устал, опустился на песок. Я сел рядом, помолчали. Потом он сказал: «Звезды очень красивые, потому что где-то там есть цветок, хоть его и не видно». «Да, конечно», — сказал я, только глядя на волнистый песок, освещенный луной. «И пустыня красивая», — прибавил маленький принц. Это правда. Мне всегда нравилась пустыня. Сидишь на песчаной дюне, ничего не видно, ничего не слышно, и все же тишина словно лучится. «Знаешь, от чего хороша пустыня?» — сказал он. «Где-то в ней скрываются родники.
Я был поражен. Вдруг я понял, почему таинственно лучится песок. Когда-то маленьким мальчиком я жил в старом-престаром доме. Рассказывали, будто в нем запрятан клад. Разумеется, никто его так и не открыл, а может быть, никто никогда его и не искал. Но из-за него дом был словно заколдован. В сердце своем он скрывал тайну. «Да», — сказал я, — «будь то дом, звезды или пустыня, самое прекрасное в них то, чего не увидишь глазами». «Я очень рад, что ты согласен с моим другом Лисом», — отозвался маленький принц. Потом он уснул, и я взял его на руки и пошел дальше. Я был взволнован, мне казалось, я несу хрупкое сокровище. Мне казалось даже, ничего более хрупкого нет на нашей земле. При свете луны я смотрел на его бледный лоб, на сомкнутые ресницы, на золотые пряди волос, которые перебирал ветер, и говорил себе: все это лишь оболочка. Самое главное то, чего не увидишь глазами. Его полуоткрытые губы дрогнули в улыбке, и я сказал себе: трогательнее всего в этом спящем маленьком принце его верность цветку, образ розы, который лучится в нем, словно пламя светильника, даже когда он спит. И я понял, он еще более хрупок, чем кажется. Светильники надо беречь, порыв ветра может их погасить. Так я шел, и на рассвете дошел до колодца. «Люди забираются в скорые поезда, но они уже сами не понимают, чего ищут», — сказал маленький принц. «Поэтому они не знают покоя и бросаются то в одну сторону, то в другую». Потом прибавил: «И все напрасно». Колодец, к которому мы пришли, был не такой, как все колодцы в Сахаре. Обычно здесь колодец просто яма в песке, а это был самый настоящий деревенский колодец. Но деревни тут нигде не было. И я подумал, что это какой-то сон. «Как странно», — сказал я маленькому принцу. «Тут все приготовлено, и ворот, и ведро, и веревка». Он засмеялся, тронул веревку, стал раскручивать ворот. И ворот заскрипел, точно старый флюгер, долго ржавевший в безветрии. «Слышишь?» — сказал маленький принц. «Мы разбудили колодец, и он запел». Я боялся, что он устанет. «Я сам зачерпну воды», — сказал я, — «тебе это не под силу». Медленно вытащил я полное ведро и надежно поставил его на каменный край колодца. В ушах у меня еще отдавалось пение скрипучего ворота, вода в ведре еще дрожала, и в ней играли солнечные зайчики. «Мне хочется глотнуть этой воды», — промолвил маленький принц. «Дай мне напиться». И я понял, что он искал. Я поднес ведро к его губам. Он пил, закрыв глаза. Это был как самый прекрасный пир. Вода эта была непростая. Она родилась из долгого пути под звездами, из скрипа ворота, из усилий моих рук. Она была как подарок сердцу. Когда я был маленький, так светились для меня рождественские подарки. Сиянием свеч на елке, пением органа в час полночной мессы, ласковыми улыбками. «На твоей планете, — сказал маленький принц, — люди выращивают в одном саду 5000 роз и не находят того, что ищут». «Не находят», — согласился я. «А ведь то, чего они ищут, можно найти в одной единственной розе, в глотке воды». «Да, конечно», — согласился я. И маленький принц сказал: «Но глаза слепы, искать надо сердцем». Я выпил воды. Дышалось легко. На рассвете песок становится золотой, как мед, и от этого тоже я был счастлив. С чего бы мне грустить? «Ты должен сдержать слово», — мягко сказал маленький принц, снова садясь рядом со мной. «Какое слово?» «Помнишь, ты обещал? Намордник для моего барашка. Я ведь в ответе за тот цветок». Я достал из кармана свои рисунки. Маленький принц поглядел на них и засмеялся. «Баобабы у тебя похожи на капусту». А я-то гордился своими баобабами. «А у лисицы твоей уши точно рога, и какие длинные». И он опять засмеялся. «Ты несправедлив, дружок.
Я ведь никогда и не умел рисовать, разве только удавов снаружи и изнутри. Но ничего, успокоил он меня, дети и так поймут. И я нарисовал намордник для барашка. Я отдал рисунок маленькому принцу, и сердце у меня сжалось. «Ты что-то задумала, не говоришь мне?» Но он не ответил. «Знаешь, — сказал он, — завтра исполнится год, как я попал к вам на землю». И умолк. Потом прибавил: «Я упал совсем близко отсюда». И покраснел. И опять, бог весть почему, тяжело стало у меня на душе. Все-таки я спросил: «Значит, неделю назад, в то утро, когда мы познакомились, ты не случайно бродил тут совсем один за 1000 миль от человеческого жилья? Ты возвращался к месту, где тогда упал?» Маленький принц покраснел еще сильнее. А я прибавил нерешительно: «Может быть, это потому, что исполняется год?» И снова он покраснел. Он не ответил ни на один мой вопрос. Но ведь когда краснеешь, это значит да, не так ли? Неспокойно мне, начал я. Но он сказал: «Пора тебе приниматься за работу. Иди к своей машине. Я буду ждать тебя здесь. Возвращайся завтра вечером». Однако мне не стало спокойнее. Я вспомнила о Лисе. Ведь когда даешь себя приручить, потом случается и плакать. На сегодня это все. Спасибо вам за внимание и до встречи завтра. Доброго вечера.